проходит раз в 20 лет. Королевская свадьба. Сотни звезд, тысячи простых людей. А был вообще простой. И, конечно же, из Камызяка. Слушайте. Я думал, не успею. Слушайте, это... А туфлю воровали уже, да? Ну все, ништяк тогда, все, нормально. Мужчина, подарки, наверное, сразу надо дарить, да? И там потом, наверное, при всех откроет, скажет, кто что подарил, да? Всем скажет. Елки-палки, так и знал тогда, ладно. Тогда, может быть, друг, может быть, тогда в один конверт положим вдвоем и скажем, что от нас двоих. Давай, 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 серьезно. Давай скажем, что от нас двоих ты подержишь, сам к молодым подойди, ладно тогда? Потому что я с дороги, как говорится, Грейт не Бриттон. Ладно, давай, пообщаемся. Дамы и господа, королева Англии Елизавета II. Ты что, фотографируешь, что ли? А ну-ка, давай сфотографируй меня, только давай на мой фотоаппарат, а то потом дети найду. Давай. Смотри, короче, прикол. Давай, как будто она у меня на плече стоит, а я ее целую, да. Что там, не нажимается, что ли? Ну, прокрути там, прокрути. Только не открывай. Не открывай, говорю, ну что ты на самом деле, елки-палки, а? Ну тут же Бекхэм был. Где я теперь его буду искать? Нет. Это не дело. У нас не курят, сэр. Она электронная. Она не электронная. Дамы и господа, принц Уильям с супругой. А что он в мундире женится? Он что, после армейки, что ли? Нет, девчонка молодец, дождалась его. Он не поет. Он серьезно стоит, просто рот открывает. Я в школьном хоре тоже так делал. Согласись, ты же просто стоишь, рот открываешь. Да ладно, вы что, все медляки подряд будете петь, что ли? Нельзя так на свадьбе. Серьезно, сколько можно грустной песни? Надо, чтобы хотя бы медляк, да? Потом Коко Джамбо, да, под конец. Потом, может быть, еще медляк, но это на крайний случай. Короче, сейчас, смотри. Кто здесь за музыку ответственный? На, флешку мою возьми. Смотри, короче. Давай, ты берешь меня, ты берешь его, ты берешь, пошли. Эй, ну что за тухляк, серьезно, ребят, ну скучно с вами, да ну вас? А ну-ка помоги сюда. Давайте, у меня песня. Чужая свадьба, чужая свадьба, но вот и вся. Ты уэльская Что, понравилось? Мне тоже эта свадьба понравилась, серьезно говорю. Давайте теперь ко мне все, я вас всех приглашаю. У меня сестренка замуж выходит. Не, мы постараемся, у нас, конечно, скромнее будет немножко. Только вы знаете, я вас умоляю, вы давайте нормально оденьтесь, а ты шапку можешь не одевать, у нас там жарко.